Вот так вот, короче, мы нашли тут улитку. Кидай в огонь пока огонь не потух. Она вообще живая там? Да, Ну, вроде живая. Тут каждая улитка живая. ну мы ведь ее в огонь чуть не кинули, как бы. Ну, если хочешь, кинь. Если мы ее уже чуть в огонь не кинули. Можешь кинь. Если хочешь, кинь. Но нет, это ж, типа, меня YouTube забанит там. Подписчики осудят, типа. Вот тут бумага сгоревшая. Короче, вот такой вот огнёчек уже все заливает. А я вот делаю... Ай-яй-яй-яй, по глазу. А я делаю, короче, здесь гражданскую оборону. Чтобы, короче, не зажглось ничего. Причина пожаров в Забайкалье. Вот такой вот... Вот это причина пожаров в Забайкалье. Да, я знаю. Вот такой вот максончик, который кидает палочки. Если бы не он, пожаров в Забайкалье не было. Верим. Всей страной тебе верим. Вот почему нет лесов Вот почему мало лесов в Мордовии. Охотно верим. Вот почему они сгорят. Потому что Максон делает вот такой костерчик. Сейчас. Божик, в целом можно пойти. Да.